Довольно часто случается, что крышка со временем начинает скрипеть, как, например, здесь. Это случается по причине того, что во все щели, которые находятся между крышкой и сиденьем, попадает либо строительная пыль, либо обычная, в результате чего происходит трение микролифта и материалом крышки. Итак, что же нужно сделать для того, чтобы скрип пропал? Для начала снимаем крышку полностью. Дальше снимаем микролифты и вычищаем все загрязнения изнутри. Не спешите снимать микролифты, если не знаете, как это делается. Обязательно поищите в интернете. У нас на канале есть много видео о том, как демонтируются микролифты в разных крышках. К примеру, в данной модели Laufen микролифты просто выбиваются, то есть здесь нет никаких стопорных колец. На всякий случай снимем декоративные колпачки, чтобы их не поцарапать. Вот здесь мы видим остатки побелки после ремонта. При этом клиент практически год пользовался и не было никаких дефектов. Вот здесь второй механизм выходит сложнее гораздо. Соответственно, если вы не понимаете, как разбирается, вы будете думать, что он не достается и что есть какое-то колечко стопорное, которое нужно найти, и только потом это все снимется. Ну, здесь видим та же история. Все это легко снимается, но мы обычно используем уксус в любом случае. Вот я замочил в банке с уксусом. Буквально пару минут полежит, затем очистим тряпочкой, и все будет отлично. Дальше наносим сантехническую смазку и прочищаем сами проходы, вот эти уши в сиденье. Здесь важно попасть в специальные пазы, по-другому их не вставишь. Кстати, микролифты для любых крышек вы можете приобрести на нашем сайте, ссылка будет в описании. Итак, механизмы вставлены, остается поставить декоративные заглушки и протестировать. Все, кому было полезно мое видео, не забывайте ставить лайки и комментировать. Для меня это будет полезно, и я буду замотивирован делать для вас такие видео, которые будут помогать вам решать проблемы. Также пишите в комментариях, на какие темы было бы еще интересно
мое видео, и я обязательно сниму его для вас.